En 1968, c'est la course à l'avion supersonique. Et ce sont les Russes avec le Tupolev 144 qui réalisent le premier vol. Le Tupolev Tu-144 est un avion de ligne supersonique construit par le bureau d'études Tupolev. Les médias occidentaux l'ont surnommé Konkorsky ou Concordov, un nom à consonance russe pour souligner sa ressemblance avec le Concorde, le Tu-144 ayant bénéficié dans son développement de l'espionnage industriel soviétique. Le prototype vola le 31 décembre 1968 près de Moscou, 2 mois avant le Concorde. Le Tu-144 passa le mur du son le 5 juin 1969 et atteignit Mach 2 le 26 mai 1970. Il devint ainsi le premier transport commercial à dépasser Mach 2 et l'avion commercial le plus rapide de l'histoire quelques mois avant le Concorde. Le premier vol du Tu-144 expérimental a été réalisé par le pilote d'essai du bureau d'études de A.N. Tupolev, Eduard Elian. Suite au vol du prototype, la construction a commencé en 1968 et s'est achevée au début de 1971. Le remaniement a clairement été fait en tenant compte de l'expérience anglo-française récente. Son premier vol eut lieu le 1er juin 1971, 2 ans et demi après le vol d'un avion expérimental. Le Tupolev Tu-144 est construit en 3 versions, Tu-144, Tu-144S et Tu-144D. La première sert uniquement de prototype et un seul appareil est construit. Les 2 autres sont les versions de production qui diffèrent principalement par leur motorisation. Le Tu-144S utilise des turboréacteurs Kuznetsov NK144A à post-combustion. Tandis que le Tu-144D est équipé de Kolosov RD3651 sans post-combustion, moins gourmand en carburant et plus performant. Le Tu-144S entra en service le 26 décembre 1975, transportant du courrier et du fret entre Moscou et Alma-Ata en préparation d'une ouverture de la ligne au trafic passager, qui intervint en novembre 1977. Il y eut une courte période d'exploitation en vol régulier. Un vol régulier mais seulement avec du fret fut rétabli le 23 juin 1979, utilisant le nouveau modèle Tu-144D, y compris sur de plus longs itinéraires comme Moscou-Khabarovsk, dans l'extrême-orient russe, grâce à l'autonomie supplémentaire liée à l'emploi de moteurs plus économes, RD3651. En comptant les 55 vols passagers, il n'y eut que 102 vols réguliers, tous opérés par Aeroflot, avant la fin définitive du service commercial en 1978. Voici quelques différences entre le Tupolev 144 et le Concorde. Une longueur supérieure pour le Tupolev 144. Une plus grande envergure pour ce dernier. Une surface alaire plus importante du Concorde. Le Tupolev pouvait atteindre Mach 2, contre Mach 2,02 pour le Concorde. Un plafond légèrement inférieur au Concorde. 4 membres d'équipage pour le Tupolev contre 3 pour le Concorde. Le Tupolev était motorisé par 4 turbosoufflantes NK144A contre 4 turboréacteurs Rolls-Royce Snecma Olympus 593 MK610 pour le Concorde. Особого рассказа заслуживает сверхзвуковой пассажирский самолет Ту-144. Руководство Советского Союза настаивало на создании такой машины. С затратами не считались. Это был не просто самолет. Это был очередной символ прогресса социализма. В канун нового 1969 года, на 2 месяца обогнав англо-французский «Конкорд», экипаж Эдуарда Еляна поднял опытный Ту-144 в воздух. Начались испытания. Спустя полгода на самолете превысили скорость звука. Еще через год достигли двойной скорости звука.
А 15 июля 70 года самолет вышел на максимальную скорость – 2443 км в час. По итогам испытаний в конструкцию второго экземпляра самолета были внесены столь существенные изменения, что впору говорить не о варианте, а о совершенно новой машине. Облик изменился кардинально. Крыло, шасси, компоновка двигателей – все было другое. В передней части фюзеляжа появились выдвижные крылышки, облегчавшие балансировку машины на взлете и посадке. Этот Ту-144 приступил к полетам в июле 1971 года. Испытания начались фактически заново. Объем доработок был колоссальный, но создатели самолета верили в успех. Днем и ночью взлетает Ту-144, и управлять им легко и удобно. Это проверено, доказано. Есть бортовое счетно-решающее устройство. Есть автоматы, которые помогают не только строго выдерживать курс, но и выбирать оптимальный режим полета, рассчитывать высоту, скорость, заходить на посадку. Однако катастрофа, произошедшая летом 1973 года в Ле-Бурже под Парижем, выбила программу из графика. А между тем сроки никто не отменял. Самолет по заданию руководства страны нужно было выводить на линии. А ведь предстояло решить еще одну и чуть ли не главную проблему. Двигатели, стоявшие на самолете, в силу повышенного расхода топлива не обеспечивали заданную дальность полета. Изначально Ту-144 готовили для трассы Москва-Хабаровск. Вместо этого пришлось выбрать более короткий маршрут – до Алма-Аты. После эксплуатационных испытаний, когда Ту-144 возили грузы и почту, настал день и первого полета с пассажирами. Его назначили на 1 ноября 1977 года, в канун юбилея Октябрьской революции. С этого дня раз в неделю сверхзвуковой 150-местный лайнер летал в столицу Казахстана. Билет стоил всего раза в 1,5 дороже обычного. Испытательные же полеты и теперь не прекращались. Уже на другом, третьем варианте машины с новыми экономичными двигателями. Один из таких полетов закончился тяжелым летным происшествием. На этом карьера сверхзвукового пассажирского самолета закончилась. Испытания продолжались еще несколько лет, но в 1983-м программу закрыли окончательно. Скорее всего, причиной этому стал политический и экономический кризис социалистической системы, а летное происшествие послужило лишь формальным к тому поводом.